기도하시겠습니다. 하나님께 감사드립니다. 오늘 또 우리 귀한 주의 현장에 사역하는 주의 종들을 지금 불러주셔서 감사합니다. 오늘도 말씀을 통해서 큰 은혜 받게 하시고 다시 한번 현장에 대한 중요한 눈들을 열게 하여 주시옵소서. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. 다락방 사역이라고 하는 것은 굉장히 중요한 것입니다. 성경에 있는 성경적 전도 방법을 이렇게 발견해서 그것을 이름하여서 다락방 전도운동 이렇게 말을 합니다. 그래서 이 다락방에 5가지 기초가 있어요. 5가지 기초를 우리가 잘 정리를 해야 될 필요가 있어요. 갖고 있습니다. 차이는 갖고 치겠습니다. 세워주세요. 자, 우리가 다락방 전도를 말할 때 가장 중요한 것이 이 5가지 기초입니다. Когда мы говорим о проповедовании горницы, есть внутри этого 5 важных основ. 그런데 이 5가지 기초를 잘 정리하지 못하면 사실은 그 사역하는데 큰 도움이 되지 않습니다. Если мы хорошо не порядочны эти 5 основ, то это для нас не будет помощи в служении. 그래서 우리가 이 5가지 기초를 중심으로 한 현장의 그 단계를 좀 봐야 될 필요가 있어요. Поэтому есть необходимость на местах действия видеть вот эти 5 уровней, эти основ. 제일 처음에 불신자가 있죠. Во-первых, есть неверующие. 불신자를 우리는 현장에서 전도해야 되겠습니다. Неверующих в местах действия мы должны проповедовать. 그러면 이제 새신자가 나오죠. 새신자가 나오면 그 새신자를 바르게 양육을 해야 되겠죠. Но обращенных, когда они появляются, нужно правильно воспитывать. 그래서 새신자를 가장 바르게 양육을 하면 이제는 그 사람이 하나님께 준비된 사명자로 설 수가 있습니다. Если мы их правильно воспитаем, то они могут быть предназначены, который Бог. 이 사명자는 어떻게 될 것인가? Что дальше? Предназначены. 훈련을 시켜야 되겠죠. Предназначенных нужно обучать. 그래서 바르게 잘 훈련을 시켜가지고 뭘 만들어요? 사역자로 만드는 것입니다. Нужно их правильно обучать, и становятся, они станут служителями. 그런데 이 사역자는 제일 최초의 사역자가 다락방 사역자입니다. И вот эти служители, самый первый служитель какой становится? Это служитель горницы. 이 사람들에게는 이제 새신자를 양육할 수 있도록 그런 사역을 맡겨주는 것이죠. То есть ему поручается такое служение, чтобы он мог воспитывать новообращенных. 새신자를 잘 양육하면 이 새신자가 결국은 또 사명자로 가겠죠. Если правильно воспитать вот этого новообращенного, он также станет предназначенным. 그러면 그 사명자를 또 양육을 해야 되겠죠. А потом этого предназначенного дальше будем воспитывать. 그 사역을 가르쳐서 미션을 사역이라고 합니다. И это служение называется служение миссионерского дома. 그래서 이 사역자가 미션을 사역자라고 이제 올라가는 것이고, уже этот служитель, он становится служителем миссионерского дома. 그래서 이 미션 사역자가 사명자를 양육하고요. То есть он уже воспитывает предназначенных. 그래서 사역자를 세우는 것입니다. Он ставит предназначенных. 그리고 이제 현장을 관리해 주는 것입니다. И он уже управляет, контролирует местом действия. 이것이 미션 사역자죠. Вот это и есть служитель миссионерского дома. 그러면 이렇게 계속해서 제자들이 만들어지면 사역이 확장이 되겠죠. И когда эта система устанавливается, когда расширяется место действия, 그러면은 이제는 지교회를 세우는 것입니다. и тогда становится поместная церковь.
주교회 사역자로 이제 지역을 장악하는 것이죠. То есть этот человек становится служителем поместной церкви. Другими словами, уже завладевает местом действия. 이것이 5가지 기초를 가장 쉽게 표현하는 내용들입니다. Это содержание, которое очень просто, легко выражает 5 основ. 예. 이 안에 이제 팀 사역이 빠졌죠. И здесь нет командного служения. 예. 또 전문 사역이 빠졌죠. Также здесь мы не сказали о специализированном служении. 예. 그것은 이제 이 사이에서 같이 사역할 수 있어요. Это все может быть здесь в промежутках. Одновременно можно нести служение. 자, 불신자를 양육해서 정말 이 사역자가 세우는 이 사역이야말로 가장 중요한 바울이 했던 사역이고 성경적인 전도 방법이다. 그 말이에요. И вот это служение воспитать человека от новообращенного, от неверующего до служителя поместной церкви, это и есть самое важное библейское метод служения, это служение, которое вел Павел. 저는 지금 이 자리에 앉은 여러분들을 다락방 사역자로 좀 보고 제가 메시지를 합니다. И смотря на вас, как на служителей горницы, я сейчас даю это слово. 자, 다락방 사역자가 뭘 하느냐? Что должен делать служитель горницы? 예, 다락방 사역자는 새 신자를 양육하는 것입니다. Он воспитывает новообращенных. 예. 그래서 새 신자나 기존 신자나 어떤 이 성도들을 바르게 복음으로 양육하는 사역을 다락방 사역 그렇게 말을 하죠. Воспитывает как новообращенных, как уже рядовых верующих, то есть он их правильно воспитывает в Евангелии. Это и есть служение служителя горницы. 예, 그래서 이 다락방 사역자가 어떻게 새 신자를 잘 양육할 수 있겠는가 하는 것을 강의하는 내용이 오늘의 내용입니다. И как служитель горницы может правильно, хорошо воспитывать новообращенных, это и есть содержание нашей лекции сегодня. 예, 그래서 지난 시간에 1강, 2강, 3강, 4강 이렇게 했고요. И в прошлый раз я давал 1, 2, 3, 4 лекцию. 예, 이제 오늘 이 5강의 내용을 진행하려고 И 합니다. сегодня я хочу передать 5 лекцию. 자, 5강의 제목은 개인 양육자의, 즉 새신자의 영적 시스템입니다. И 5 лекция это духовное состояние новообращенного. 우리가 다락방을 할 때에 우리가 일주일에 한 번씩 만나서 메시지를 주죠. А когда мы ведем горницу, мы раз в неделю встречаемся с человеком и передаем ему послание. 예. 가장 중요한 목적이 우리가 다락방을 하는 목적이 뭐죠? И какая важная цель проведения этой горницы? 예. 이 새신자가 다른 복음을 알도록 하는 것이죠. Для того, чтобы этот новообращенный осознал правильное Евангелие. 예. 그래서 복음을 바로 정리하는 것입니다. То есть, чтобы он правильно упорядочил Евангелие. 그것을 복음 지식 이렇게 말합니다. То есть, другими словами, можно сказать, знание Евангелия получил. 그것을 또 가장 잘 깨닫도록 만들어주는 것이죠. То есть, мы делаем так, чтобы он также это хорошо осознал. 복음 이해라고 То есть, другими 합니다. словами, понимание Евангелия. 그 다음에는 그것을 복음을 잘 누리도록 만들어주는 И 것입니다. следующее, это наслаждение. Делать так, чтобы хорошо наслаждался Евангелием. 예. 우리가 다락방에 들어가서 일주일에 한 번 또는 일주일에 2번 메시지를 주는 가운데서 분명한 목표가 뭐냐면 어떻게 복음을 바르게 잘 깨달을 것이냐 하는 것이죠. И когда мы встречаемся раз или 2 раза в неделю, наша цель является, чтобы человек хорошо осознал Евангелие. 다락방에서 양육받은 새신자와 그냥 교회만 왔다 갔다 하는 신자와는 엄청난 차이가 있어요. Разница между людьми, новообращенными, которые просто ходят в церковь, и которые получают обучение в горнице, это очень огромное. 우리 교회 안에 10년 동안 교회를 다니는 성도가 있어요. А в нашей церкви есть прихожане, которые 10 лет ходят. 그런데 다락방을 하려고 했는데 잘 안 됐어요. И хотела я с ними проводить горницу, но это нехорошо получалось. 예, 교회도 잘 나가요. И в церковь хорошо приходят, 예, 교회 봉사도 잘해요. хорошо служат церкви. 예, 그런데 보면요, 영적 성장이 별로 안 돼요. Но если посмотреть внимательно, не очень хорошо возрастают духовно. 그런데 교회 나온 지 한 2년밖에 안 된 사람이 있는데요. Но есть другой человек, который где-то 2 года ходит, даже 2 года нет. 그런데 그 사람은 다락방에서 양육을 받거든요. Но этот человек получает воспитание в горнице.
근데 그 사람의 영적 수준은요, 10년 다니는 그 사람하고 그 사람보다 월등하게 영적 수준이 높은 거예요. Но духовный уровень гораздо выше того человека, который ходит 10 лет в церковь. 예. 10년 동안 다니는 그 사람은 절대로 내가 하나님을 위하여 살겠다 이런 마음이 없어요. Человек, который просто ходит 10 лет в церковь, нет такого желания, чтобы жить ради Господа. 예. 그런데 2년 다니는 사람은요, 무슨 고백을 하냐면 나는 하나님을 위해서 살겠습니다. 이런 고백을 Но 하죠. человек, который ходит только 2 года, он говорит, теперь я буду жить ради Господа. 예. 그 차이가 뭘까요? А в чем разница? 예. 이 메시지를 통해서 이것이 빨리 정리가 되고 안 되고 그 차이예요. Разница в том, через послание, насколько быстро упорядочилось богословие в человеке. 예. 사실 이 다락방이라는 것이 이만큼 중요한 것이에요. Поэтому гордость настолько важна. 예. 예수님께서 사용하는 방법이 바로 그런 거예요. И метод служения Иисуса Христа, он был именно такой. 예수님은 3년간 사역했어요. 3 года Иисус Христос нес служение. 3년간 사역하면서 3년 안에 모든 걸 다 보여줬어요. 3 года он нес служение, и за эти 3 года он все показал ученикам. 거기에 중요한 키가 있는데 그게 뭐냐? И там есть важный ключ. Какой ключ? 함께. Вместе. 3년 동안 함께 동거하면서 다 보여주고 또 가르쳤어요. То есть 3 года он был вместе с ними, все им показал и обучал их. 예. 그래서 우리가 하는 사역도 역시 그런 방법이 가장 좋다는 것이죠. И поэтому для нас тоже такой метод самый лучший. 그래서 가능하면 합숙을 좀 많이 하세요. Поэтому по возможности, если есть возможность получать какое-то обучение, много получайте. 예. 함께 전도 현장을 함께 다니세요. Также совместно выходите на места благовествования. 그러면서 이 복음의 눈을 열어주고 И тогда откроются глаза и 또 하나님 역사를 보여주고 вы увидите Божье действие. 예. 그렇게 할 때에 이 사람들이 바르게 복음을 빨리 알 수 있는 것입니다. И тогда такой человек быстрее, правильно может осознать Евангелие. 예. 그런데 자 우리가 이렇게 양육을 하면서 메시지를 주면서 너무나 중요하게 해야 될 것이 있어요. Но когда мы так воспитываем, в послании есть то, что очень важно. 그것은 바로 그 새신자에게 영적 시스템을 만들어 주는 것입니다. То есть это поставить духовную систему. 예. 그 영적 시스템이 뭐냐? Это на обращенном человеке. Что же это за духовная система? 자, 새신자가 이제 예수를 믿었는데 사실은요 그 새신자에게는 불신자와 같은 그런 육신적인 시스템을 가지고 있거든요. Хотя это обращено, он уверовал в Иисуса Христа, но он имеет такую же плотскую систему, как и неверующий. 자, Уже 우리가 образовалась. 그러니까 사람을 이렇게 나눠볼 때 육체, Когда мы смотрим на человека, у человека есть плоть, 혼, 두샤, душа 영 и дух. 이렇게 나눠본다면요. То есть можно так разделить. 자, 불신자들은 이 영이 없어요. 영적인 시스템이 없어요. У неверующих нет духовного, нет этой духовной системы. 예, 전부 다 육적인 시스템을 가지고 Но 있죠. все они полностью имеют плотскую систему. 먹는 거 잘합니다. Кушать хорошо. 예, 먹고 자는 거 잘합니다. Одеваться, 시장 가는 거 잘합니다. назад ходить. Хорошо это все делают. 그리고 이 두샤 혼적인 것도 잘해요. Даже в душевном они все хорошо делают. 예, 뭐 열심히 학교 다니면서 공부도 잘하고. Ходят в школу, какие-то в школу, вкус, хорошо учатся. 그런데 한 가지만 안 Но 되잖아요. одно у них не получается. 영적 시스템이 없는 У 거죠. них нет духовной системы. 예. 영이 뭐냐? 잘 모르냐? 영이 뭐냐? Что такое дух? 응. Не знаю. 시골에서 안 가르치거든요. А в школе об этом не преподают. 예. 대학교에서도 안 В 가르쳐줍니다. институтах не преподают. 예, 그렇기 때문에 영적인 것은 전혀 모른다는 거죠. И поэтому ничего совершенно не знают о духовном. 사실 여러분들은 기도하는 건 잘 압니다. А реально вы 기도하는 거 잘 알잖아요. хорошо молитесь. Вы знаете, что 예, вы 잘 알고, хорошо 잘 знаете, 기도하시고, хорошо молитесь, 예, 또 말씀도 잘 알고, хорошо даете слово, 말씀도 잘 보고. хорошо смотрите слово. 그러나 신자는 그런 게 안 되기 때문에. Но у новичков это не получается. 예, 기도해라. Говоришь, молись, 기도할까요? он будет молиться. 기도를 잘 할까요? Он будет 기도를 누릴까요? наслаждаться. 기도의 능력을 알까요? Он будет знать силу молитвы. 많은 사람들이 모른다는 То есть многие люди не знают. 거예요. 그런 의미에서 우리가 단순히 메시지만 주고 오는 것이 아니라 영적인 시스템을 만들어주는 것이 너무
중요하다. Поэтому для нас важно не просто передавать слово этому человеку, но помочь ему образовать духовную систему. 제가 이제 개인 양육을 다락방을 하면서 이게 비교해봅니다. 비교해. И когда я проводил индивидуальное воспитание, я стал сравнивать. 그냥 다락방에서 일주일에 한 번씩 나오만 말씀을 듣고 그걸로 끝나버린 사람하고 Я сравнивал людей, которые просто слушали слово через меня и все на этом. 어떤 영적 시스템을 가지고 스스로 그 영적 시스템 속에서 그렇게 성장하는 사람하고는 И сравнил с людьми, которые имеют какую-то духовную систему и там сами возрастают, они отличаются эти люди. 네, 그래서 메시지를 주면서 우리가 이런 부분들을 잘 좀 관심 있게 봐야 된다고 И 합니다. поэтому, передавая слово, мы должны также большое внимание уделять этому. 예, 교재 보면 교재를 보시면 Вот это пособие, 예, 이제 제가 그림을 좀 그려놨죠. я здесь нарисовала рисунок. 예, 그림에 첫째로 영적인 맛을 봐야 된다. То есть первое, мы должны испробовать духовный вкус. 예, 영이 뭐냐? Что такое дух? 새신자에게 영이 뭐냐고 물어보면요, 잘 몰라요. Если вам пришел спросить, что такое дух, он не знает. 그러니까 영적인 추스와 영적인 느낌하고 마음적인 느낌하고 차이를 모릅니다. То есть он не знает разницы между этим чувством душевным и духовным. Что это такое? 예, 저도 오랫동안 교회를 다녔지만 Я слушаю долгое время в церкви, 예, 영적인 맛을 참 안다는 것이 굉장히 힘들었어요. но познать духовный вкус для меня было очень тяжело. 예, 지금은 느낍니다. Но сейчас я это чувствую. 영적인 그 성령의 능력도 느끼고요. Я чувствую даже силу Святого Духа, 예, 성령의 은혜도 느끼고요. а также 은혜. благодать 예. Духа Святого, 그다음에 그 영적인 기쁨도 체험하고요. духовную радость, 예, 하나님께서 나를 인도하신다. что Бог меня ведет. 영적인 다스림, Это духовное управление, 영적인 사랑 духовную любовь. 이런 것을 좀 느껴요 지금. Я сейчас это ощущаю. 그런데 옛날에는 전혀 못 느끼고. Но раньше я совершенно это не чувствовала. 예. 그때 새신자는 전혀 못 느끼고. Но нам обращено совершенно это не ощущаем. 이제 그런 맛을 보게 하는 그런 것이 필요하다는 것이죠. Поэтому необходимо, чтобы мы испробовали этот духовный вкус. 그 다음에 이 메시지가 체험되어져요. И также он должен испытать послание, 예, 말씀의 능력, силу слова, 말씀의 은혜. благодать слова. 이런 것들이 이게 체험되어져야 돼요. Он должен это испытывать. 예. 그러면서 또 기도가 또 체험되어져요. И следующая молитва, он тоже также должен испытать молитву. 기도하는 것은 다 할 수 있어요. Молитва нужно все. 예. 근데 기도를 통해서 뭔가 체험되어지는 것이 있어야 된다니까. То есть молиться могут все, но он должен что-то испытать через молитву. 예. 그러면서 이제 또 뭐가 필요하냐면 포럼이 필요합니다. И следующее, что необходимо, необходим форум. 예. 이런 네 가지 시스템이 새신자에게 다 있다면요, 엄청나게 영적으로 성장을 할 수가 있는 것이죠. Если у нас обращено будут эти 4 системы, он очень сильно может возрастать духовно. 자, 그래서 한번 서론부터 한번 좀 Давайте 보겠습니다. рассмотрим предисловие. 예. 새신자가 개인 양육을 받으면서 영적으로 성장할 때 가장 중요한 것이 바로 영적 시스템이다 하는 것입니다. Когда нам обращено получает индивидуальное воспитание, самое важное для него это духовная система. 예, 이것은 양육을 받아가면서 스스로 하나님과 영적 관계를 형성하고 지속적인 영적 관계가 지속될 때 바르게 또 빠르게 성장할 수가 있습니다. То есть на обращенный, проходя обучение, должен сам сформировать духовные отношения с Богом и иметь в них постоянство. Только в этом случае будет быстрый и правильный духовный рост. 만약에 이런 영적 시스템을 가지지 않으면 결국 지식적인 것으로 끝나고요. 어떤 영적인 능력을 가질 수가 없습니다. То есть если не будет взаимосвязи с Богом, все пройденные материалы останутся только зданием, не будет духовного роста. 예, 그렇기 때문에 메시지를 전달하는 것만으로 끝나지 말고 영적 시스템을 가지도록 도와주어야 됩니다. И поэтому нужно останавливаться только на том, что человек получает знания в слове, но должен быть духовный рост. 예. 자, 첫 번째가 필요한 것이요. 어떤 Что нужно? 영적 체험이 필요해요. 영적 체험. Необходимо духовное испытание. 예. 자, 사람들이 사랑 그러면 사랑 알죠. 사랑 알죠. 예를 들어서 사랑 그러면 사랑
하나님의 사랑을 압니까? 물어보면 하나님의 사랑이 뭔 줄 잘 몰라. Но когда нарушено спросят, знаешь ли ты Божью любовь, они не очень хорошо знают. 왜? Почему? 아직 영적 체험이 없는 거예요. Потому что у них еще нет духовного переживания. 예, 그래서 새신자가 어떤 경우에서든 자꾸 뭔가를 체험하도록 해주는 것이 굉장히 중요합니다. И поэтому для новичка очень важно испытание, чтобы кто не мог от этого испытать. 예, 그래서 새신자에는 아직 영적인 느낌이나 경험이 거의 없는 상태입니다. То есть у него еще нет духовных ощущений от обращенного. 그래서 어떻게 해서든지 영적인 체험, 그막 주시아적인 체험이 아니라 영적인 체험을 갖도록 해주는 것이 굉장히 중요합니다. Поэтому важно, чтобы он не просто имел какое-то душевное испытание, но именно духовное. 예. 자, 여러분, 복음을 아는 것, Знание Евангелия. 예, 그것은 사실 성령의 역사로 시작을 하거든요. Реально это начинается через действие Святого Духа. 예. 그래서 사역자를 통해서 복음의 내용을 듣고 그 말씀에 따라서 성령의 체험이 따라와요. И человек через служителя слышит слово Евангелия, и дальше следует действие Святого Духа, или испытание Святого Духа. 예, 그래서 어떤 체험을 해야 돼요? Какое нужно иметь испытание? 기도 응답의 체험. Испытание ответов на молитву. 새신자에게 기도합시다 그렇게 말합니다. 기도합시다. На обращенном вы говорим, молитесь. 예, 기도를 가르칩니다. Мы учим его молитве. 예, 어떻게 기도하느냐, 또 기도를 이렇게 해라. 또 기도문을 써서 또 주고. Мы также записываем темы молитвы, даем ему. 예, 그런데 그렇게 기도하는데 별로 느낌이 없어요. 느낌이. Он так молится, но никаких ощущений нет в основном. 그냥 기도하는데 응답이 안 보여요. Я молюсь, но особенно не вижу ответа. 예. 그런데 자꾸 기도하는 가운데서 이제는 계속 기도할 수 있는 것은 뭐냐면 뭔가 체험이 와요. И чтобы он дальше продолжал молиться, необходимо испытание, чтобы какое-то испытание пришло к нему. 새신자들은 막 많은 문제를 가지고 와서 기도합니다. Для обращенных, имея много проблем, молятся. 예, 그리고 그 문제들이 빨리빨리 해결되기를 И 원하거든요. они желают, чтобы эти проблемы быстрее разрешились. 예. 자, 여러분, 아무 문제 없이 예수 믿지 않습니다. Вообще-то, без какой-либо проблем, когда вообще у человека нет проблем, человек не будет верить в Иисуса. 예, 막 어떤 문제 속에서 고민하다가 예수 한번 믿어보자. 그런 식으로 예수 믿는 거예요. Часто бывает, что когда человек уже завален проблемами, ему говорят, верь в Иисуса, и он тогда только верит в Иисуса. 그러니까 새신자는 뭘 가지고 교회 오냐? Поэтому обращенные с чем приходят в церковь? 동기를 가지고 교회 오냐? Они приходят, имея мотивы. 내가 교회를 다니면 이 문제가 해결돼요. Если я буду ходить в церковь, наверное, моя проблема разрешится. 옛날에 한국에서 예수를 믿기가 참 어려웠거든요. Раньше в Корее тяжело было верить в Иисуса Христа. 네. 어떤 분이 지금 나이가 80이 돼가지고 이제 이분이 장로님이 됐어요. Один человек, которому уже стало 80 лет, он был пресвитером. 네. 근데 그분이 이제 이렇게 인터뷰한 걸 내가 어제 인터넷에서 봤어요. И в интернете я прочитала его интервью. 네. 이분이 너무 힘들고 어려웠대요. Ему было очень тяжело. 네. 근데 그때 전도사님이 자기 동네에 전도사님이 있는데 그 전도사님 전도를 하더래요. И тогда один проповедник в его районе стал проповедовать. 그 전도사님이 전도를 어떻게 했냐? И как проповедовал этот проповедник? 야, 너 예수 믿으면 배불리기도 안 먹는다. Он сказал, если будешь верить в Иисуса Христа, ты будешь хорошо кушать. 옛날에는 못 먹었어. Потому что раньше люди голодали. 못 먹어서 굶어 죽었어. И из-за этого умирали. 그런데 예수 믿으면 밥을 배부르게 먹을 수 Он 있다. сказал, если ты будешь верить в Иисуса Христа, досыта будешь кушать. 그 말이 너무 좋아가지고 이분이 교회를 다녔어요. Ему так понравились эти слова, и он стал ходить в церковь. 예. 그러면서 지금은 장로님이 됐고요. Сейчас он стал пресвитером. 지금은 고아원 알죠? 고아원을 운영하고 있어요. И сейчас он управляет детдомом. 예. 자, 그러니까 이 새신자들 예수 믿을 때 항상 자기가 가지고 어떤 어려운 거 그걸 가지고 교회에 온다는 거예요. То есть всегда новообращенные они приходят в церковь, имеют какие-то трудности. 또 우리가 전도할 때 어떻게 전도합니까? И дальше как мы проповедуем? 얼마나 참 우리가 멋있게 전도합니까? Насколько красиво мы проповедуем. 예수 믿으면 다 끝났다. Мы говорим, если веришь, будешь верить в Иисуса Христа, совсем все
지금 돈 때문에 미치겠는데. Он сейчас не знает, что делать из-за денег. 바로 그냥 돈 뭉탱이 하나 탁 주는 걸 믿는다니까? И верит, что сразу ему дадут деньги. 그러니까 새신자는 탁 앉아가지고 그냥 계속 기다립니다. И поэтому научно так сидит и ждет. 뭘 기다려요? Что он ждет? 돈을 기다려. Деньги ждет. 너희들 돈을 기다려. Когда же мне дадут деньги? 네. 그런데 여러분, 뭐, 기도하는데 돈 줍니까, 하나님? Но когда мы молимся, Бог деньги дает? 안 주거든요. Дает. 그러니까, 에이씨, 속았다. 이제 가는 거예요. Поэтому человек думает, вот я обманулся и уходит. 네. 그래서 빨리 그 동기를 바꾸고, 빨리 기도에 대한 응답에 대한 체험을 할 수 있도록 도와줘야 되거든요. Нужно поэтому помочь ему, чтобы поменялись его мотивы, чтобы он пережил получить ответы на молитву. 네. 그래서, 우리는 이제 그 새신자의 마음을 잘 알아야 돼요. И поэтому мы должны хорошо знать сердце новообращенного. 그리고 그 마음을 알고 그 마음을 동의를 빨리 바꾸어서 차분하게 말씀 속에 들어가도록 도와줘야 돼요. И должны помочь ему, чтобы поменять его мотивы, зная его сердце, чтобы он по-настоящему знал ответы на молитву. 그러려면 여러분 그 사람이 가지고 있는 큰 문제가 해결되기를 바라는 것은 쉽지 않거든요. И чтобы решить его проблему, 그 사람이 가지고 있는 큰 문제를 금방 해결할 수 없다니까. невозможно, чтобы его проблемы быстро разрешились. 예. 그러면 아주 작은 것을 가지고 응답을 체험하도록 만들어주는 것이 굉장히 중요합니다. Поэтому помочь ему, чтобы даже самого маленького получил ответ. Это очень важно. 어떤 사람이 자기는요 하루에 집에서 3번 내지 4번 가족들하고 그 말다툼을 하지 않으면 잠을 못 자요. Один человек, который, если не поругается со своей семьей 3-4 раза в день, он даже не уснет. 예. 그러니까 그 사람이 딱 집에 왔다. 그러면요 가족들이 다 도망간다. И если вы приходите в дом такого человека, все члены сразу разбегаются. 모든 것이 막 짜증나고 모든 것이 싫고 그런 То есть все их раздражает, все им не хочется. 죽고 싶어. Хочется умереть. 근데 이분이 예수를 믿었어요. Но такой человек уверовал в Иисуса Христа, 양육을 받았어요. а стал получать воспитание. 예. 이 사람도 무슨 문제가 있냐? 돈 문제가 있어요. И какие были проблемы у этого человека? Были проблемы с деньгами. 돈 벌려고 너무나 애를 많이 써요. Он очень много прилагал усилий, чтобы зарабатывать деньги. 자식 먹이 살리려고. Для того, чтобы накормить детей, чтобы не жить возможно. 근데 그러다 보니까 스트레스가 쌓인 거죠. И из-за этого стали ему накапливаться. 얼만큼 스트레스가 쌓였냐? Сколько они стали накапливаться, 약을 안 먹으면 먹게 돼요. что он не мог даже уснуть без лекарства. 예, 죽고 싶은 거예요. Он уже хотел умереть. 예, 그러니까 항상 병원에 가서 약을 사다가 약을 먹으면 И 살아요. постоянно вот так ходил в больницу, покупал лекарства, и только с лекарствами жил. 예. 그런데 이 사역자가 양육을 잘해준 거예요. Но вот этот служитель хорошо давал воспитание. 예, 뭐라고 기도해라. За что он говорил молиться? 하나님, 내 안에 평안을 주시옵소서. Чтобы молиться так: Господь, дай мне покой. 그걸 기도하라고 거예요. Вот он так молился. 그러면서 이 사람이 이제 그렇게 기도했겠죠. И этот человек так молился. 예. 근데 기도했는데 그러면서 이제 그 집에서 인터넷으로 메시지를 들어보라고 메시지를 준 거예요. 주일 메시지를 준 거예요. И также он говорил, что он слушал Слово Божие, и он слушал воскресное Слово 예. 그 사람이 메시지를 들었어요. дома по компьютеру. 조금씩 메시지를 Он 들었어요. стал немножко слушать Слово. 그런데 어느 날 변화가 왔어요. И однажды пришло изменение. 사실 몇 개월 안 지났는데 변화가 왔어요. То есть даже несколько месяцев не прошло, он уже стал меняться. 예. 평안이 왔어요. Пришел покой. 예. 너무나 마음이 편해진 거예요. Очень успокоилось сердце. 예. 그러니까 집에서 짜증도 안 내고 화도 안 내고 И теперь он дома уже не злится, не раздражается, 돈 걱정도 안 하고 не переживает за деньги. 계속 MBC 사가지고 메시지 듣는 거예요. Но купил MP3 и постоянно слушает Слово. 큰 응답이죠. Это большое. 집에서 사람들 놀리는 거예요. И люди в доме удивились. 아니 이거 어떻게 변했냐고. Как ты так изменился? 어떻게 저렇게 스파코인이 됐냐고 말이죠. 저기 편안해졌냐. 그럼 뭐냐니까? 이 체험이죠. Но это есть испытание. 지금 양육을 잘 받고 있습니다. Сейчас он хорошо получает воспитание. 예. 이런 체험을 딱 하고 나면 이제는 절대로 떠나지 않습니다.
자꾸 그 양육하다가 자꾸 그 끊어지는 이유가 뭐냐? В чем причина, что мы проводим воспитание и потом все заканчивается, все прекращается? Почему? 이 체험을 빨리 해주지 않기 때문에 그런 거예요. Потому что мы не сделали так, чтобы человек имел вот такое переживание, испытание. 예, 뒤에 나오겠습니다만 자기 동기를 빨리 안 바꿔주니까 그런 거예요. Потому что не поменялись его мотивы, быстренько не поменялись, поэтому так. 네, 그래서 어떤 경우든지 어떤 작은 것이라도 어떤 문제가 해결되는 것을 체험하도록 만들어주는 것입니다. То есть, чтобы какая-то проблема разрешилась, нужно для того, чтобы он это испытал. 예, Даже маленькая. 예. 그럼 두 번째는요, Второе. 뭐가 체험돼야 되냐면, Дальше что нужно испытать? 임마누엘이 То 체험돼야죠. есть, первое это испытать проблему, второе Эммануил. 하나님이 계시네. Что Бог действительно существует. 네. 아니, 뭐, 우리가 말해서 하나님이 있다. 그건 중요하지가 않아요. 네? Если мы просто говорим, Бог есть, это не важно. 네. 그냥 우리가 말입니다. 하나님 계십니다. 아멘. 하나님 계십니다. 아멘. 그게 중요한 게 Просто 아니에요. мы говорим, Бог есть, человек отвечает аминь. Бог есть, аминь. Это не важно. 네. 내가 탁 뭔가 탁 와야 되겠어. То есть человеку должно что-то прийти, что вот это. 저는 한국에서도 목사님 모셔가지고 그런 간증을 했어요. И один пастор приезжал в Корею и засвидетельствовал. 그 목사님이 하루는 저기 이 목사님 저기 교회 가서 핵심 메시지 듣고 집으로 오는데 Что этот пастор прослушал слово, основное слово от пастора в концу и едет домой. 밤에 새벽에 운전하시는 오는데 На рассвете едет домой. 근데 갑자기 뭔가가 확 느끼는 거예요. И потом внезапно он что-то ощущает. 뭘 느끼냐? Что он ощущает? 하나님 나와 함께 하신다. Что Бог вместе со мной. 너무나 잘 아는 건데. Хотя он это очень хорошо 아니 знает. 목사님인데 얼마나 잘 알겠어요? Он пастор, насколько он хорошо это знает. 또 함께 하시면서 또 체험하긴 했는데 이날에. Конечно, он раньше тоже переживал, что Бог вместе с ним. 근데 그 순간에 아주 깊게 그것이 확 들어왔어요. Но в этот момент это глубоко пришло к нему. 그때부터 막 역사하는 И с этого момента очень сильно стало происходить действие. 모든 것이 역사가 일어나는 Во всем стало происходить действие. 벌써 메시지가 달라지는 거예요. И послание его стало уже отличаться, которое он передает. 저는 그 간증을 들으면서 저도 느끼는 것이 있었어요. И слушая это свидетельство, было то, что я ощутил. 그렇다. 최고 중요한 체험이 바로 이거다. То есть я понял, что самое важное это именно это. 예, 여러분 굉장히 중요합니다. 그죠? Это очень важно. 자, 두 번째는 뭘 체험해야 되냐? Потому что нужно испытать. 영적인 사실을 체험해야 돼. Нужно испытать духовный факт. 자, 성령께서 역사하시냐? 성령께서 역사하시냐? Действует ли Святой Дух? 예, 난 제일 힘든 것이 이거더라고. Для меня самое тяжелое было именно это. 사람들이 막 성령이 계신다, 성령이 역사하신다, Потому что люди постоянно говорят, Дух Святой есть. 성령 충만 받아라, Наполняйся Духом Святым. 막 불 받아라. Получи огонь. 이런 말 많이 들었거든요, 옛날에. Кстати, я раньше много слышал. 그런데 난 조금 더 체험이 안 되는 거예요. Но испытать это не очень хорошо получалось. 그래서 이거 도대체 뭐냐 이게. Поэтому я думал, что же это такое? 그런데 여러분, 그때 내가 옛날에 몰랐을 때는 사람들이 자꾸 어떤 이상한 심리적인 것을 체험하고 자꾸 말을 했었죠. И раньше люди постоянно мне говорили, чтобы я испытала что-то такое мистическое. 막 쓰러지고, Например, чтобы упал, 막 불을 보고, или огонь увидел, 아니면 몸이 뜨거운 것을 или 느끼고, почувствовал, что все тело мое стало горячим, 아니면 막 방언을 하고, или стал говорить на иных языках, 환상을 보고, или увидел видение. 모든 분들이 성령 역사하면 그런 식으로 자꾸 이야기를 하더라고요. То есть многие люди о действии Святого Духа говорят вот с такой точки зрения. 예, 저도 그래서 그걸 체험하려고 기도를 많이 했습니다. Чтобы это испытывать, я очень много молился за это. 산에 가서 기도하면 그게 된대요. И считала, что если идешь на горы молиться, то это получится. 예, 밤에 산에 가서 기도해봤어요. Поэтому я пробовала ночью ходить на горы молиться. 밤에 너무 무섭더라고요. Ну, 무섭고. страшно было. 무서우니까 어떻게 해요? 무서우니까? Я страшно, что 소리를 질렀어. 소리. начал кричать, громко молиться. 예, 그러니까 막 은혜 받아서 막 소리 지르는 게 아니고요. 막 주여, 주여. 막 은혜 받아서 소리 지르는 게 아니에요. То есть я так кричала не то, что получала благодать,
예, 무서워서 А потом 조졌어요. страшно, поэтому, 근데 나 아무것도 못 느꼈고요. ну, ничего не ощутил. 또 금식하면 또 성령을 또 체험할 수 있다네요. И также говорят, что через то, что ты молишься в посту, можно испытать из Святого Духа. 예, 제가 한 번은 저기 기도원에 갔어요. И однажды я пришел в молитвенный дом, 거기서 제가 이제 일주일 동안 내가 금식하겠다 그랬어요. и я принял решение, что буду 7 дней поститься. 예, 근데 거기 보니까 그 기도원에 40일을 금식하는 분들이 많이 있더라고요. Но там в этом молитвенном доме были люди, которые даже 40 дней молились в посту, было много. 어떤 분 누워가지고 나는 지금 30일째야. То есть были люди, которые так просто лежат и говорят, я молюсь 40 дней в посту. 아니 지금 30일째 지금 굶고 있대. 30일째 지금 굶고 기도하고 있다는 То 거예요. есть уже вот он в этом посту находится, голодает. Уже 40 дней. 예, 30 дней. 30 дней. 원칙다에 시켰어. 아, 쉬는 거야 지금. 이제 10일 남았어. 10일만 처먹었대. Он лежит и говорит, вот 30 дней я уже пропастился, мне еще 10 дней осталось. 예, 누워가지고 이렇게. 누워 해가지고 막 이렇게 있는 거요. Месяц туда, одни глаза. 나보고 너는 며칠 동안 금식할 거야? Меня спрашивают, ты сколько дней будешь поститься? 난 일주일 금식할 Я 거예요. сказал, неделю. 예, 그러니까 웃으면서. Он так насмеялся над мной. 예. 근데 제가 이틀하고 도망갔어요. Я 2 дня пропастился и убежал. 이거 어떻겠더라고. Не снял. 왜? Почему? 기도가 안 돼. Молитва тоже не получалась. 예, 자꾸 먹는 것만 생각나고. Потому что думаешь только о еде. 뭐가 제일 먹고 싶었는지 아세요? Знаете, чего больше всего хотелось попробовать? 라면. Это рамен. 라면. 그렇게 라면이 먹고 싶은 거야. Вот настолько хотелось рамен поесть. 근데 누워있으니까 라면 냄새가 얼마나 나는지. 예? 누워있으면 냄새가 나요, 라면 냄새가. И насколько вот когда ты так голодаешь и находишься в этом состоянии, даже чувствуешь запах рамен, что кто-то приготовит. 따라가냐, 따라가서. Следуешь за ним. 150m 다음에 라면 구시. За 150 метров кушали рамен. 150m 뒤에서 라면 끓이는 냄새가 느껴지고. Вот это за такого расстояния запах рамена даже чувствуешь. 코가 보통 코가 아닌데 У нас 말이야. нос необычный нос. 아무리 그렇게 해도 이 성령의 역사를 제가 못 느꼈는데요. Но как бы я бы так ни прилагала усилия, я не чувствовала действия Святого Духа. 예, 그런데 가장 중요한 성령의 역사는 뭐냐? Но что же за самое важное действие Святого Духа? 평안이요, 평안. Это покой. 정말 어떤 짓을 해도요 평안하지 않는데요. 성령께서 다 역사하시면 평안이 쫙 오거든요. То есть если мы Дух Святой дает покой. 어떤 새신자가 예수님 영접하고 Один обычно принял Иисуса Христа, 이렇게 말해요. 와, 내가 예수님 영접했는데 내 안에서 지금 평안이 확 왔다. и он исповедует, что я принял Иисуса Христа, и на сердце пришел покой. И 성령 역사가요 그렇게 금방 올 수 있어요. вот действие Святого Духа, оно может так сразу прийти. 그래서 아무튼 계속해서 이런 역사를 체험하도록 도와주는 거가 굉장히 중요하고요. Поэтому очень важно помочь, чтобы человек имел вот такое испытание Святого Духа. 자, 또 반대로 이런 역사를 체험할 수 있습니다. 귀신의 역사. И наоборот, противоположное испытание – это испытание действия бесов. 귀신이 역사하는 것을 보는 것도요 굉장한 체험이죠. Если человек увидит действие бесов, то это также важно. 저는 어떤 귀신 들려가지고 이렇게 막 역사하는 걸 제가 본 적이 있거든요. Я как-то видел действие бесов, человека лежного бесами. 어떤 사람이 들어가서 막 역사하는 걸 봤어요. Увидел, как вошел какого-то человека и действовал. 그런 것들을 보면서 야, 영적인 세계가 정말 있구나. Смотря на это, я тоже убедился, что есть духовный мир. 그것도 중요한 체험이 될 수 있어요. Это может также стать важным испытанием. 그 다음에 흑암을 걷는 것입니다. 흑암 걷는 것. И также это сокрушение сил тьмы. 새신자에게 자꾸자꾸 기도하라고 말합니다. Мы постоянно говорим на обращенных о молитве. 매일매일 흑암세력을 꺾어주시옵소서 이렇게 기도하고요. Мы говорим, молись каждый день, сокрушай силу тьмы именем Иисуса Христа. 또 나사렛 예수 그리스도 이름으로 흑암세력은 물러가 있죠. Все силы тьмы убирались прочь. 이렇게 기도하라고 합니다. Мы говорим, что он так молился. 그러면 그렇게 하는데 계속 기도하는 가운데서요 정말로 흑암의 역사가 물러가는 것을 체험할 수 있습니다. Человек может
представить, как через то, что он постоянно молится, совершал все тьмы, что силы тьмы ушли. 예. 자, 이런 어떤 조그만 체험들을 자꾸 하도록 만들어주는 것도 굉장히 중요하다. То есть очень важно, чтобы человек вот так потихоньку он испытывал. 예. 그러면은, 그 신자가 사실적으로 메시지를 받고, 신자가 사실적으로 양육을 빨리빨리 받을 수가 있어요. И тогда он по-настоящему сможет получать его, по-настоящему сможет пройти воспитание. 예. 또 세 번째로, 전도 역사를 체험하는 것도 굉장히 И 중요합니다. следующее также важно испытание действия проповедования. 새신자는 전도할 수 없습니다. Но вообще-то не может проповедовать. 예, 그랬더니, 그렇지만 그 새신자를 딱 데리고 가서, 전도한 데리고 가서 보도록 만들어주는 것이죠. Но важно сделать так, чтобы взять его с собой, когда проповедует, и увидеть, как проповедует. 그래서 어떤 사람이, 아주 갈급한 사람이 예수님을 제공되고, Например, он может увидеть, как жаждущий человек принимает Христа. 그 사람이 금방 어떤 변화가, 막 예수 믿고 변화가 있는 것을 본단 И 말이에요. он может увидеть, что этот человек сразу в нем какие-то изменения происходят. 정말 예수를 믿으면 이렇게 삶이 변하는구나. Он может увидеть, что человек себе Христа, он так изменяется. 그걸 보면서도 또 이렇게 중요한 체험이 되는 것이죠. Это тоже может стать для него важным испытанием. 영접 후에, 영접한 후에 막 어떤 변화되는 것을 보면서, 정말 하나님의 살아계시네. 이것을 보는 То 것이죠. есть он может увидеть, что после принятия Христа изменения, и увидеть, что Бог живой. 예. 그다음 네 번째는 말씀 성취. И четвертое – это испытание слова. 예, 이번도 뒤 시간 좀 자세하게 Свершение слова. 뒤에 자세히 보겠습니다만은, Давайте посмотрим. 예, Мы также более подробно дальше будем это разбирать. 말씀이 성취되어집니다. Слово Божье, оно совершается. 어떻게 성취되느냐? Как оно совершается? 영적인 메시지인데 내가 이해가 된다는 거야. То есть это духовное послание, и я его понимаю. 영적인 메시지인데 내 마음속에 뭔가 막 들어온다는 거야, 메시지가. То есть духовное послание приходит в мое сердце. 예. 그렇게 뭔가가 이렇게 말씀이 내가 안에 받아들여지고 이어되어지는 것을 가리켜서 말씀 성취. То есть в своем сердце начинает понимать это слово, происходит какое-то действие. Вот это и есть свершение слова. 메시지를 보면서 세상 보는 눈이 달라지는 거. Также я смотрю обращаюсь к слову, и через это слово меняется мой взгляд на мир. 예. 불신 상태에서까지를 공부했어요? 6 положений неверующего человека. 그걸 공부했는데, Человек прошел это, 진짜 불신자들을 보니까 그렇게 보이는 거예요. он по-настоящему смотрит на обращенность и видит это. 옛날에는 돈만 많으면, 돈만 많으니까 그 사람은 잘 살 거야, 행복할 거야, 이렇게 생각했는데, Раньше он думал только, смотрел на то, сколько денег. Если много денег, то значит он хорошо живет, если мало, значит плохо. 예, 그런데, 실제로 불신 상태에서까지를 메시지를 보면서 불신자를 보니까, 저 돈 많은 것이 행복한 게 아니고, 정말 좋은 차 타고 다니면 행복한 것이 아니구나. 보이는 거예요, 뭔가. И теперь, пройдя вот эти 6 положений человека, он видит, что он имеет много денег, не знает, что он счастлив, ему все хорошо. 어떤 목사님 딸이 이렇게 말했어요? Одна дочь пастора сказала так. 예. 나는 불신자 보고 불쌍한 생각이 하나도 안 들었어요. Она сказала, что смотря на неверующих, у меня нет мыслей таких, что их жалко. 예. 불신자가 더 잘 살아. Потому что неверующие еще лучше живут. 불신자가 더 많아. У них денег еще больше. 더 좋은 옷 입고, 더 좋은 집에 살고. Живут еще в лучшем доме. 그래서 불신자가 차차 불쌍하게 안 느껴졌대. И мне даже нет таких чувств, что мне их жалко. 그런데 어느 날 영적 눈이 열린 거예요. Но даже открылись у нее духовные глаза. 불신자가 다르게 보이는 거예요. И она уже по-другому стала видеть неверующих. 참 불쌍하다. Что жалко их. 하나님 없이 저렇게 헤매고 다니는 모습이 너무 불쌍하다. Что они без Бога вот так блуждают, жалко их. 그렇게 보인다는 Она 거예요. стала это видеть. 그 신자가 메시지를 공부하는 가운데서 그런 것들이 딱 보인다는 거예요. Поэтому на обращенный, когда будет слушать слово, он это тоже увидит. 예, 그런 체험을 해버리면 새신자가 아주 진짜 차분하게 사실적으로 양육을 할 수 있어요. То есть если на обращенный будет иметь такое испытание, то он может хорошо воспитываться, возрастать. 그래서 이런 그 체험이 영적 체험을 하도록 해주는 것이 중요합니다. 굉장히. И поэтому очень важно сделать так, чтобы человек имел духовное испытание. 자, 그래서 두 번째는 이제 기도 시스템인데요. Второе – это молитвенная система. 이것은 지금 잠시 쉬었다가 또 계속하겠습니다. Это мы с вами разберем немножко попозже. 자, 포럼을 좀 하시고, Поделимся 또 форумом. 다음
진행하겠습니다. Мы продолжим.